послушаем, как это получилось у героев сказки «Каша из топора». Послушаем? Да. Пришел солдат с походу на квартиру и говорит хозяйке. Что такое поход? Поход, когда отправляешься. Это военный поход, где солдат воевал, да? Да. Правильно, молодцы, помогаете мне хорошо. Здравствуй, Божья старушка, дай-ка мне чего-нибудь поесть. А старуха отвечает. Вон там на гвоздике повесь. Аль ты совсем глуха, что не чуешь. Где хошь, там и заночуешь. Хитрая бабка, да? Да. Вот солдат ей говорит. А ты, старая ведьма, я тебе к глухому-то вылечу. И полез было с кулаками. А давай на стол. Наверное, очень голодный был, да? Да. Да нечего, родимый, вари кашу. Да нечего, родимый. Что за диво, думает бабка. Давай топор, я из топора сварю. Дай посмотрю, как из топора солдат кашу сварит. Принесла ему топор. Солдат взял топор и положил его в горшок. Опля, вот так. Что он еще дальше сделал? Положил в горшок, налил воды и давай варить. Варил, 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 варил. Не готов. Попробовал и говорит. Всем бы каша взяла, только маленькую толику крупы подсыпать. Что такое толика? Щепотку. Да, Чуть-чуть крупы он попросил у бабки. Баба принесла ему крупы. Опять варил, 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 варил. Попробовал и говорит. Совсем бы готово, только маслом сдобрить. Что значит сдобрить? Это значит, что добавить.